Ну, як саме можна себе підтримати і себе якось вберегти від того, щоб не заступити до тієї а, грані, коли вже необхідно знову йти в терапію? <рес> Ми йдемо за покращеннями. За за, за кращим <рес> життям. Всім привіт, як ваші справи. Всім привіт, да, добрий день, Як дела? Все хорошо. <laughs> дела? Все хорошо. Дела? І у нас все теж потихеньку. <laughs> я коли до цього запису з тобою готувалася сьогодні, зловила себе на тому, що ми так, як таємно від Жені, записуємось сьогодні, і я в голові постійно чую її голос і пам'ятаєш цю фразу: ну що, давайте мої душнілки, давайте. А мы сегодня подушним немножко. Да. Uh, Женя, привет. Я сподіваюся, що ти нас принаймні подивишся і скоро вже закінчиш так працювати, як ти зараз працюєш. Тебе з'явиться вільний час, щоб наступного разу до нас доєднатися. От, а ми знією сьогодні тихенько, тихенько, швидко поговоримо про травму. Тому що в нас було кілька запитів стосовно того, типу, як що, що, що ну, що таке психологічна травма, ми вже обговорювали, да, але були запити стосовно того, як вона проявляється, як вона формується і як. Вона саме на життя впливає, і чому взагалі чому так необхідно цю травму якось пропрацьовувати, щось з нею робити, і чого не можна залишити все як є? Як, як виявити, що це не я живу своє життя, а це мої психологічні травми за мене підсовують мені якісь звичні патерни, і замість мене це життя проживають, скажімо так. Есть достаточно простые показатели, это очень просто, да. То есть, первый момент это когда у вас есть несколько сценариев отношений, допустим, да, у вас есть неск были несколько отношений, и вы начинаете замечать, что как-то все приводится к одному и тому же знаменателю. То есть, либо там, не знаю, вам изменяют, либо вы бросаете, либо вас бросают, да? либо вы сильно, сильно сретесь. Либо вы там попадаете в абьюзивные отношения, какой-то общий механизм, да, должен быть в ваших отношениях. Если у меня нет масстосунки, если у тебя нет стосунков, значит это будет проявляться в других вещах. Например, излишняя импульсивность, то есть излишняя эмоциональность на какие-то события, угу. а, то есть а, резкие перепады настроения, такие прям, которые прям качели, качели эмоционально. Как да? помнишь, мы отреагировали на что-то очень, да а какие-то резкие эмоциональные прям качели. Плюс ко всему это различного рода лизмы. Трудоголизм, алкоголизм, да, то есть вот эти вот все лизмы. Схильность до залежностей. Схильность, да, то есть игромания, да, залипание в сериалы, в игры, в еще что-то, то есть любые рода зависимости, оно говорит о том, что есть место, в которое можно было бы проработать есть це не сто процентов, що типу я прям супер травмована, а просто це вірогідність oh. того, що якщо покупати, то ми там щось знайдемо. Якщо покопати, то вопрос такой, если покопать, мы у будь-якого чоловіка, що це не это сто процентів. Знаєш, в бані, як і в медицині, буває 100% здорового, бывает необслідування. А як я зрозумію, а, що це саме те, що мені заважає жити, скажімо так. Ну от Я звикла отак реагувати, я звикла отак себе поводити, я звикла отак будувати стосунки. Тобто, я це сприймаю як щось, що притаманне хочу... саме мені, моїй особистості. Это ты очень прям вопрос задала я недавно. У меня вот появился такой клиент замечательный, который, да, вот вроде как бы ему сказали, что нехорошо, да, а он сам этого не чувствует, что ему нехорошо. И у меня девочка такая была тоже. Ей все время говорят в обратку, что ты очень обидчивая, что ты еще какая-то, а она этого не чувствует. Да? У ну вот. нее в ее системе ценностей ничего не меняется. Она говорит, я такая, все, я себя люблю, принимаю. И где вот эта грань, да, когда э, стоит да, что-то с этим делать? Стоит все, что с ним делать? Вопрос только в том, что если вы устали это слушать, как минимум, да, то есть... Э, можно э, сменить эколоспилкувание, а можно все же таки да, сходить на сменить, терапию. Можно да, сменить людей, да, и не слышать этого больше. Можно продолжать это игнорировать, можно представить как угодно. Вопрос только в том, что можно предположить, да, а вдруг человек прав. Да, а вдруг вот 80% моих знакомых, которые говорят, что я сбегаю в работу, вдруг они правы. Ну, типа, вдруг это имеет смысл, ну как бы имеет смысл, и в этом что-то есть для меня лично. А боже, я нарциссично отварюка и уважаю, что все навколо елопы. А я и в СТАИ записаться могу! Да! Да, либо так. И понятное дело, что решает каждый сам для себя, но должна быть некая маленькая небольшая здоровая критичная взрослая, да, и сомнение о том, что насколько э, то, что со мной происходит, да, это окей. И здесь здесь очень хорошо играет э, момент внутреннего ощущения и о том, как проявляется травма наедине с тобой, с собой, с тобой, с собой. Э, вот это ощущение внутри, что со мной что-то не так. Вот она да. очень хорошо чувствуется, и очень многие люди, я думаю, ее понимают. Иногда бывает это ощущение. Это то, с чем нужно идти в терапию. Но а опять я Меняться, менять – это кардинально. Вы решать только вам. І цаптую. От в мене питання зворотнє, да? ну типу, з одного боку, ми беремо людей, які ще не усвідомили, що в них є там ця травма, немає цієї травми, вони там якось намагаються роздивитися звичні патерни, звичні моделі поведінки. А якщо навпаки, я знаю, що в мене там такі-такі травми, ну, скоріш за все, були, і я сама взяла і ну, знайшла де саме вони мені заважають і сама намагаюся якось змінити, чому. ценность протестует, скажем так. Это сработает. Это то, что ты говоришь, что мы можем сделать сами со своей травмой, да, мы можем, как это называется, легализовать чувства, дать себе возможность, право чувствовать еще чего-то. Это то, что мы можем сделать сами с собой, да, то есть мы можем примерно понять, откуда эта ситуация, да, почему мы туда попадаем, как этого избежать, как себе помочь, поддержать что-то еще. Но обычно травма, нанесенная в контакте, лечится и исцеляется, и больше не болит только э, контакт. Условия, потому что мы лечим это контактом другим. <свят> и чаще всего мы не способны самостоятельно, э, когда у нас не хватает степени себе неосознанности либо опыта в терапии, э, мы не способны самостоятельно сами себе помочь. Мы не видим выхода. В этом и прикол травмы, почему нужен психолог, либо кто-то другой. Такая, что там выхода нема. Ну, типа, травма, она сталася и сталася а когда там, в минулому, ну, типа, який там выход может быть? А ситуация уже здесь... давно завершила. может, даже люди уже не существуют те, которые там были. А, були. а вот здесь, дорогая моя, выход всегда есть, ты не видишь. <laughs> не, ну это как-то, типа, очень мифично звучит, Звучить, знаешь? Да, очень мифично, очень продажно, очень звучит в плане того, что да, по-любому есть до чего докопаться, э, решать вам. Ну, правда, можно жить и так. Вопрос, когда мы принимаем такую жизнь, да, это значит, что мы продолжим также реагировать, также сдерживать, также что-то еще, но уже осознанно. Мы осознанно злимся на глупых людей, допустим. Да, мы осознанно злимся, да, о том, что или мы живем с тревогой за будущее и понимаем, что вот просто мы тревожные люди, да, то есть и никак с этим не работаем, ничего нового не, не применяем. І можна і так у всього свої последствия. Вопрос только в тому, що а вдруг представте, що є спосіб, що ви не будете так адативости. Це звучить, звичайно, дуже прикольно, дуже прикольно, але в той самий час я пам'ятаю, коли я вперше в терапію йшла, я пам'ятаю, наскільки важко було ну от перші там кілька, десь близько місяця, мабуть, коли. Не знаю, коли тобі треба змиритися з тим, що вже відбулося, коли тобі треба признати, прийняти той факт, що дійсно ці моменти в твоєму житті. Це не твоя унікальна особистість, а це щось таке, що... чого тобі треба зараз позбавитися, фактично. І, І це, це твоя унікальна лічність, це твоє унікальне качество, тому що кожна травмою унікальна. Ну, тобто ми, виходить, що ми не прибираємо взагалі оці вибудовані механізми захисту, наприклад, або ж там, не знаю, моделі поведінки, які вже, вже існують. Ми їх якось просто ну, в процесі терапії ми їх коригуємо, чи як? Ми їх не можемо брати до кінця, грубо говоря, якщо ти один раз навчилась кататися на велосипеді, у тебе второй раз уже не вийде. Мы до конца убрать ничего не можем. Мы можем научиться с этим быть, либо раздобыть себе кроме велосипеда еще трехколесный, одноколесный, еще какой-то еще. То есть научиться чему-то другому. И сам... то есть что делает терапия? Она дает больше паттернов для взаимодействия с миром, для взаимодействия с собой для взаимодействия в отношениях, то есть открывает тебе разнообразие вариантов, что можно, допустим, не только игнорировать свои эмоции, да, можно, допустим, поднять себе настроение не только посмотрев веселый фильм, да, но и, не знаю, там пообщавшись с кем-то, то есть даст тебе пространство вариантов гораздо больше, и ты уже сама будешь выбирать, осознанно выбирать, как тебе поступить, а не руководствуясь автоматизмами, навязанными поетрам. Щось мені не подобається, куди ти ведеш, ти знаєш, тому що виходить, що навіть е, після по результатах терапії, скажімо так, я не перестану плакати і жаліти себе там, стосовно якихось е, ситуацій, а просто, ну, все буде, буде так само, буде, само так, виходить. Ні, воно оно не буде так само. І здесь я просто кажу, воно буде ощущаться, по-другому. І жалості будет uh -huh. меньше, оно везде будет меньше тебе лезть. Кожен каждый раз, допустим, воно саме. стандартная штука, ну, какая простенькая, да, там, простенькая. работа с, допустим, критикой извне, да, то есть работа с самооценкой, то есть, да, мы, нам всем не нравится, когда нас критикуют, это нормальное явление, вопрос только в том, что кто-то в этом застрет и 80% времени тратит потом на то, чтобы изменить это, да, то есть, чтобы этой критики было меньше, а, и как это будет выглядеть, когда это будет проработано, да? То есть, да, мне будет неприятно, но я не буду в этом зависать, и я буду выбирать, да? То есть, не упираться вот конкретно вот в вот эту штуку и пытаться ее изменить, сделать лучше себя вот конкретно вот в этой области просто потому, что ее заметили. Я буду сама выбирать, где мне лучше, как мне лучше, и вообще стоит ли реагировать на эту? Mm -hmm. Ну то есть вот так это будет выглядеть. То же самое это относится и к разного рода болям, к своей истории, к тем событиям, которые с тобой случились. Они больше не будут выглядеть такими прям ужасными, ужасными. Либо наоборот, либо наоборот. Тут есть несколько крайностей, да. Иногда мы ничего не чувствуем к себе тогда, да. Ну не знаю, там нас били в детстве, избивали, да. А мы сейчас об этом говорим, ну блин, ну кофе с утра выпил. Вот ну, Это да, тоже да. не окей. И то же самое, что и уход в чрезмерные переживания, да, и еще раз вот эта ретравматизация и испытывание тех же переживаний тоже не окей. И то и то истощает нашу психику. Mm. То есть повод еще, как, как можно заметить еще травму наедине с собой, у тебя очень много амнизированных воспоминаний. То есть ты не помнишь... Ну, ты типа, потом много... не помнишь, что было в детстве, actually... да. И... У любого человека, э -э, хорошо, не у любого, это слишком эмоционально, э -э, у многих людей есть какие-то хотя бы кадры, да, вот ну, ну, да. Ну, понятное дело, что мы не можем помнить досконально все. Некоторые люди говорят, что не помню себя там с двух лет это вообще удивительные вещи. Да? Многие люди, там вот до 5-6 лет, до 7, да, это такие отрывочные кусочки воспоминаний, какие-то фотографии, да, вот я помню, как, не знаю, там мама меня обнимала, либо как мне на Новый год подарили куклу, ну, какие-то вот такие вот вещи, да, и это вот, ну ты себя помнишь, а есть люди, которые не помнят себя лет до 16, до 17, до 18, и у них начинаются отрывочки такие, да, и у них начинаются воспоминания э, именно вот четкие с 18 лет. Это угу. повод тоже обратиться к психологу понять, почему я не помню, почему я забыл. То есть психика, жешь, не у нее задача одна тебя сохранить. Надо ну, да. любыми способами. Поэтому он это делает любыми способами. Поэтому, а иногда, кстати, когда мы Не помним свого прошлого, очень часто людям потім сложно mm. живеться шту, знаєш, як це вот у них а ну, це таке відчуття як чогось не відчуває да. не вистачає тобі. Да, да. Да, це так чому... само, коли ми про батьків розмовляли, коли це батьки, ну, типу, нова сім'я була не рідні батьки, да, і все одно люди намагаються знайти. оригинальных свои корни, да, свои, свои корни, как минимум. Uh -huh. Откуда я такой? И, о, поэтому, а еще это остро ощущается в период кризисных переживаний. То есть тогда, когда нужно выстраивать внутреннюю опору, а у нас там <ккак> пусто. А опоры нет. Ну да. А опора, а не опора она будуется на... Вообще на чем? Осознание о том, какой я, кто я, чего я умею, чего я могу, uh -huh. как я к себе отношусь. А, вот, вот на этих основаниях. В okay. чем я хорош, в чем я не хорош. То есть мы же идем в психологии не для того, чтобы покопаться и кого-то обвинить, да, найти какую-то какашку. Мы идем ее. за покращением, за, за, за кращим мы готовы, життям. За покращением, да. А второй момент мы идем, чтобы лучше знать себя. Uh -huh. Я раньше очень как-то реагировала на эту фразу, типа что значит лучше знать себя, ну что такое, ну что я себя не знаю, что ли, ну что такое, ну вообще, ну зачем это надо, да, то есть. Оказалось, что это очень хорошая штука, знать как какая я, что я могу. Это помогает там не реагировать на внешние нападки других людей, да. То есть я знаю о себе, что я, допустим, добрая, да. И никто теперь меня переубедить в том, что я злая, жестокая женщина, меня не сможет, потому что я себя знаю. Все. Ну, то есть... Ну, это еще нету, прикольно -то штука. с точки зрения выучения себя, это еще прикольно... Знаєш, як моя знайома казала подумати об когось. Ну тобто, коли ти починаєш спілкуватися з новою людиною, коли ми про терапевтів говоримо, да, і в них ну, зазвичай аналітичний склад ума розуму, вони можуть тобі віддзеркалити, як саме ти поводишся і звернути твою увагу на те, деякі моменти, яких ти можливо і не помічав до, до цього. Так а да, коли ж в саме ще хорошо знаєш, як працює, коли ти у себе в голові внутрі да? Это все равно происходит не так, да. Твой диалог в какой-то момент, ну, вот у меня часто такое бывает, заходит в тупик, как и mm -hmm. Ну, вот это со мной было, и что теперь с этим делать? Ну no, да. да. Ты, ну, как бы, и все. Ну, то есть, ты ничего не можешь делать. А когда я разговариваю со своим психологом, почему-то выход находится. Ну, за счет вот этого грамотного, опять-таки, вот это вот, да, психология, это же не только там способ контакта, техники, там еще чего-то. Это еще и умение грамотно задавать вопросы. Они-то видят, они слышат. Я даже сама с собой, вот 12 лет работаю психологом, я сама с собой тоже не всегда могу, потому что да -да. у меня есть тоже такие вот туповые моменты. А когда это другой еще профессионал, который умеет задавать вопросы, он же тебя не ведет куда-то, куда ему нужно, да? Он просто грамотно умеет задавать вопросы так, чтобы ты сам нашел выход. И это очень помогает. Навіть обговорити якусь конфліктну ситуацію. Це вірно. вірно. Але, тим не менш, коли саме очікувати на покращення? Ну, типу, окей, зібралася, пішла я до психолога перші, перші 2 три сесії, якщо я не плакала, сесії пройшли неефективно. Ну, я поплакала вже. Припустимо. А що далі? В зависимості від травми, яка стекла, це раз. Второй момент це обычно в течение місяця-півтора должна бути хоть какое то заметное улучшение. Місяць півтора. А це якесь покращення сессій. в плані ага, окей. Покращення в плані відчуття, чи в плані щось зміни в житті якісь? Зміни, зміни. в житті зміни. саме змінення, так. Да. Ну, Тож типу, піти від аб'юзивного чоловіка. Либо начать замечать этот абьюз, да, то есть в uh -huh. от того, какой он человек состояние. Здесь я не могу ничего сказать, потому что это сугубо индивидуально. Прямо это заложит вид травмы так само, да. Заложит вид травмы внутренних ресурсов человека, если у него силы на все это проживать, контейнировать. Иногда бывают переживания такой интенсивности, что человеку с ними очень сложно. И тогда, конечно, мы через месяц-полтора не ожидаем сильных результатов. Uh -huh. Но мы радуемся тому, что есть. Окей. Okay. Мейксенс. Sense. Sense. Да. А після завершення терапії? Ну, припустимо, там займає вона, якщо це, я так розумію, це теж індивідуально залежить від глибини, скажімо так, травми, але а, задача а, психолога в цьому процесі, окрім того, щоб зустріти клієнта, там, підтримати його ресурсами, потім піти пропрацювати ці всі моменти, ще й дати інструменти, як справлятися з цим далі, вірно? завжди. Не завжди. Нет, но это выгодно с точки зрения терапии, потому что, если ты дашь инструменты, человек больше не прийдет. Это на самом деле да, потому что иногда с коллегой тоже обсуждала, думаю, в чем разница. Мы видим там, ну, мы примерно в одних тоже подходы, в подходах работаем. Я все время натыкаюсь на вот эту разницу. Когда человек приходил 2-3 года к психологу, и у него изменения вот, ну, вот так вот, да, хотя можно и ну, да. Делать. И здесь мне интересно, пришли к интересному ответу. Я всегда работаю на качество. А очень многие психологи работают на процесс. Mm -hmm. То есть это не в плане того, что что-то лучше, что-то хуже, а в Я плане разумею. направленности. Да? То есть очень многие психологи не ждут результата. И мы, они реально работают просто с процессом, который у тебя есть. Поддерживают его, направляют, и человек... И в результате получается такое ощущение... Как будто бы ты идешь, да, и ты понимаешь, что тебе нужно, но ты не видишь конечной цели. И очень часто uh -huh. такая, такая тактика, она хороша как бы в момент экзистенциальных кризисов, да, когда мы э, потеряли смысл жизни, да, еще что-то. И эта штука крайне важна, то есть там нет конечной цели, да, давай найдем смысл жизни срочно, этого может и не настать, но сам процесс формирования, он важен, скажем вот так. Повертаючись, все ж таки до інструментів до інструментів того, як ну далі справлятися, я не хочу, наприклад, ну, все життя провести в терапії. З одного боку, я розумію важливість спеціалістів таких в моєму житті, коли мені припікло, коли мені потрібно, да з іншого боку, я не бачу необхідності прям все життя жити разом з психологом. знаєш. Это правда, в этом имеет смысл, да, что, ну, опять-таки, это тоже зависит от его типа привязанности, да, то есть кому-то комфортно вот два года, вот три года, вот ему прям нужно, им важно, и он это ценит. Другому uh -huh. человеку, да, вот, как, допустим, ты или я, да, нам важно, чтобы прийти к результату, чтобы, да, чтобы что-то что-то получить, и потом с этим как-то обходиться. Твоя жизнь изменилась. Вопрос, чего ты ждешь, но это вопрос ожиданий. Они не всегда совпадают с тем, что мы получаем в терапии. Это правда. И да, есть какие-то механизмы, но опять-таки не все психологи их дают. Тоже зависит от того, в каком направлении психолог специализируется. Да, они часто дают какие-то способы справляния с чем-то. Но вот смотрите, допустим, мой психолог не всегда дает мне инструменты для того, чтобы справляться с чем-то. То есть она обращает мою... Она не телесный психотерапевт? Она при этом обращает мое внимание на то, как я, ну, типа, на мои сильные стороны, да, типа, mm -hmm. как я справляюсь, как еще можно. Но она не дает мне, там, как я даю клиентам, там, упражнения, инструменты. Вот здесь мы продышали, вот здесь мы делали вот это, вот здесь ты можешь так себе помочь. Не все психологи это делают, и это, опять-таки, зависит от человека, правда. Так, а як Другіст, же мені бути, ну типу, дивись, в чому моє питання? Я завершила терапію, і я сподіваюся на подальше щасливе життя, радісне і да. ну, нормальне життя. Да? Да. Але тим не менш, ми ж розуміємо, що до слідущого якогось заходу. Так, <реш> да, да. може відбутися якась подія, яка ну, умовно там ретравматизує. Або ж ми не можемо там за 3-5 місяців терапії змінити ті паттерни, які в мене вибудовувалися роками. Може. Ну, це очевидно. за, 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 за 3-5 місяців можемо, в залежності від вашого бажання. Це залежить від мене, звісно. Але ж поки я в терапії, поки в мене фокус моєї уваги на, направлений саме на цей процес і на те, щоб я помічала, як я реагую, а, щось робила з цим, uh -huh. намагалася якось змінити свою реакцію, свідомо змінити. Да? Uh -huh. Процес іде, і цекей, okay. yeah. все нормально. Але як тільки я цей, цю терапію завершу, мені товариш-психолог скаже. Молодець Катя, все, ми всі, всіх перемогли. Іди в своє щасливе життя. В мене вже фокус уваги він трошки зміститься. І ну, я допускаю, не те, щоб допускаю, я прям навпе, напевно знаю, що я рано чи пізно знов повернусь до того стану, коли мені знову потрібна буде терапія. Тобто. Я, як то сказати? З одного боку виходить, що до кінця ми травми не пропрацюємо. Ну, типу, вони як були травмами, так травмами і залишаться. Просто ми змінимо те, як ми реагуємо на них, і е, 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 м -м, репертуар е, variety, різноманіття наших Різномається реакцій. Варенти. О, да. во! А, той самий час, чи можна, ну як саме можна себе підтримати і себе якось вберегти від того, щоб не заступити до цієї грані, коли вже необхідно знову йти в терапію, знову це все куперсатися, там все розбирати, все пропрацьовувати? А саме ну, десь затриматися за крок до? себе якось підтримати і справити запрос на терапію на ті цей стоп кран. <laughs> окей. Окей. Тобто всі зрозуміли безпоштовні поради вітання завершилися, будь ласка, всі на терапію Женя, будь щаслива. Ну, просто, <связано> да, здесь какого-то четкого алгоритма нет. Всегда это ориентируется на ваше внутреннее самочувствие. И то, uh -huh. что вы себя лучше знаете, никто другой. Все. Ну, я не знаю, какой алгоритм дать еще. Знаешь, понятное дело, что кто-то использует там, медитации, еще что-то, да, там кто-то кому-то бег помогает. Но просто в том, что смотрите на долгосрок, если ситуация не решается, конечно, лучше обратиться за помощью. И здесь ну, да. такой вариант. Если вы постоянно возвращаетесь к чему-то да, то есть к э, не знаю вот хороший показатель наверное тоже какой-то способ убегания да, там фильмы сериалы в игрушки если вы к нему постоянно возвращаетесь, чувствуете уж видите по, по времени о том что как-то вы много времени проводите да, в этом то вот спросите себя что происходит от чего я снова бегаю Наверное, это единственный вариант какого-то стопа это и есть наверное вот этот осозн... осознанный момент жизни. А то, що я себе чувствую, я себе ощущаю, як я сьогодні? Що мене там безпокоє? І от ці от э, як перші кроки самодіагностики це саме задати собі питання, да? як я себе почуваю, да, що, да. що саме я відчуваю? А Я думаю, моєму людьми... другом. Да, спросить, а як ти сьогодні? А чим як я бу... можу тебе допомогти? Ти з людьми, чувству? у яких емоційний інтелект він, ну. не дуже развиты, дуже... ну то есть они не понимают, что сами они чувствуют. окрим сильных интенсивных эмоций. Если не понимают, то опять таки единственное, что могу здесь как-то рекомендовать, это больше присутствовать по ощущениям в теле, просто uh -huh. ощутить, где напряжение, какое оно, что сейчас в теле ощущается, где-то может что-то заболеть, ой, я долго сидела, у меня там рука занемела. Ой, точно, да, то есть это уже возвращает нас на сюда, и мы хоть как-то начинаем с собой в контакте о себе заботиться. Это единственное, что я могу сказать. Окей. Что могу рекомендовать? Что, что, что могу, то могу. Что не могу, то не могу. Дякую. Дякую да. тебе. Что-то позитивное на, на дорожку. На дорожку позитивное. Все можно изменить, если захотите. Абсолютно. Як в краще, так і в гіршу сторону. Да. Я Это думаю, так. що доречно буде ще е, зробити коротенький запис, повторити коротенький запис про те, як саме обирати психолога, коли ти вже готовий йти в терапію. Тому що це теж те процес, який вимагає додаткових інструкцій, скажімо так. Це точно, да. так. Поэтому... Знаешь, я когда начинаю задумываться о том на самом деле, как это сложно, как-то становится очень страшно. Говоря. Да да. И я безумно радуюсь, что начинают вводить в Украине лицензию, и, соответственно, я безумно этому рада, потому что Господи, наконец-то. Моя штаты трохи краще. Mm -hmm. да, потому что я говорю, я, я, я не, не, не люблю критиковать работу других людей, да, потому что, как бы, тот момент того, что на каждого человека свой психолог. Кому-то нужно, чтобы кто-то его забьюзил, кому-то нужно, чтобы еще что-то. Ну, то есть, это, безусловно, опыт, который нужно пройти. Да? То есть, если вы кому-то пришли, да, если вас что-то зацепило в этом человеке, ну, эмоционально имеется в виду зацепило, зачем то вам этот опыт был дан? Но э, иногда просто вот э, я вот этот момент, да, вот эта разница, я вижу разницу очень uh -huh. колоссальную. И мне клиенты возвращают о том, что когда просто э, люди, которые там ко мне проходили там ну, полгодика, да, э, замечательная удивительная рекомендация, да, совершенно незнакомого мне человека, который, у которого там две или три клиентки на маникюре были, были моими. Они, и они говорят, их слышно, как они разговаривают. Ну, да. и я не знаю, как это объяснить. Ну, то есть это... Мы же говорим, вопрос только в том, что я всегда нацелена на качество, а не на процесс. Иногда нужен процесс, и он важен. Но важно же, что человек получит и как он будет жить без тебя. Вот, вот вот у да, меня вот ключевой тут... момент в работе ⁇ человеку жить без меня. И желательно, чтобы он реже ко мне обращался, а не чаще. У, -у, -у. у меня вот такая вот цель. Многие психологи так не считают. Но это какие-то уже внутренние моменты, которые мы никак не отследим. Да, что это то же самое анекдот, понимаешь, про старого психоаналитика, сын которого вылечил клиента за одну сессию. Да, что он да, он кормил. Да, да. Ну, конечно. Ну, ничего. Запишемо, запишемо окремо про пошуки психолога. Да. Да. Дякую тобі за наш час сьогодні. Сподіваюсь, Сподіваюсь, що стало трошки зрозуміліше стосовно наших травматичних подій того, як саме м -м, ми можемо з цього вибратися. Якщо щось ще не зрозуміло, пишіть питання в коментарях. Всім па-па. І до зустрічі. Якщо що, то і що.